Лиля, веришь ли ты в Господа Иисуса Христа как твоего личного спасителя? Нет. Принимаешь ли ты его служение тебя, смерть и, и прощение Духа? Веришь ли ты, что Иисус Христос Сын Божий? Да. И что твой личный спаситель? Да. Обещаешь ли ты Господу добрую силу? Обещаешь. По повелению Господа, по вашему желанию, я крещу вас во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ты Христос, и ты с нами помер, будь же паном все.